вы оказались в зимнем лесу и заблудились. Дорогу домой найти не можете, потому что метель, холод, ветер, вы начинаете замерзать. Что делать в этой обстановке? Первое, что нужно сделать, согреться. А чтобы согреться, нужно развести огонь. Дров в лесу много, зимой они сухие. Главное умудриться как-то поджечь их. Допустим, что у вас есть коробок со спичками, как у меня сейчас. Вот. Я заранее заготовил небольшие веточки. Вот у меня коробок со спичками. Открываю коробок. О, ужас! Здесь только одна спичка. Как выжить в лесу, если у вас один коробок и одна спичка? Шансов у вас мало, но они есть. И этими шансами нужно воспользоваться. Нужно очень осторожно поднести спичку к коробку и чиркнуть ей. И главное, чтобы она не затухла. О, ужас. Нет, еще не затухла. Никогда не ходите в лес с одним коробком и с одной спичкой. Погибнете. Но есть выход. У меня с собой случайно оказался... Что же у меня оказалось? У меня с собой случайно оказался газовый баллончик. Когда идете в лес, всегда берите с собой газовый баллончик. Это не реклама. Я даже не знаю, какая это фирма. У какой-то бабки на базаре купил. Но баллончика мало. Нужна еще газовая горелка. Это тоже не реклама. В каком-то киоске купил. Так. Буду спасаться от холода с помощью газового баллончика и газовой горелки. Это не так-то просто. Я еще ни разу это дело не поджигал. Так, как тут? Оп. Так. Ага. Так. О, чудо! Горит! И теперь мы с помощью газовой горелки разводим огонь. Тут даже с помощью газовой горелки ничего не загорается. Я уже точно не погибну, потому что у меня с собой была газовая горелка и газовый баллончик. Вот смотрите. Теперь, как только огонь разгорится, я наберу много еще веток и смогу тут всю ночь просидеть, пока меня не найдут. Но если меня не найдут, я, по крайней мере, не погибну от холода, а скорее всего от голода. Все. Я выжил. Итак, это мой первый урок. Я вам показал выживание в зимнем лесу с помощью спичек, газового баллона и горелки. Следующий урок будет посвящен, как спастись в лесу, в лесной реке, если вы провалились под лед. Но для этого надо всегда с собой носить в лес гидрокостюм и небольшой спасательный круг. Так что подписывайтесь, чтобы ничего не пропустить. Будет интересно. В следующий раз будем спасаться на воде. Пока, ребята.